Друзья, всем огромный привет! Бывают случаи, когда заканчиваешь работать пеной, пены уже совсем не осталось, и под рукой, как назло, не оказалось очистителя. Конечно, в идеале снять и поставить на полный баллон, но это в том случае, если ты будешь пользоваться дальше, в ближайшее время. А если не будешь и нету баллона под рукой и нету очистителя, то мы сейчас сделаем с вами очередную самоделку. И нам для этого понадобится, как всегда, пластиковая бутылка и сам баллон из-под очистителя. Что получится, давайте посмотрим видео. Первым делом проверяем, что все пусто и никакого газа уже нету, баллончик уже мягенький. И сейчас делаем отверстие таким вот конусным сверлом. Ну, я думаю, этого будет достаточно. Отставляем в стороночку. В ход идет теперь пластиковая бутылка. В моем случае это из-под дюшеса. Отрезаем донышко. Одеваем теперь бутылочку вот таким вот образом. Конечно, желательно, чтобы бутылка была нам чем меньше, тем лучше по диаметру, чтобы плотнее можно было ее вставить. Теперь берем самый простой фен и начинаем греть. Как видите, пробку не открутил и показалось, что она вроде бы и хорошо, плотно облегает, но при давлении она будет слезать. Но мы сейчас это исправим. Сейчас еще раз отогреем ее. Ну, чтобы примерно получилось вот так. Теперь оставим это остывать. Но пластик остыл, я просто уверен, что я уже пробовал в другом месте, что если просто так поставить колпачок, надуть воздухом атмосферы 3, ну бара 3-4, то 100% это дело все слетит. Ну, немножко покустарничаем, да, все-таки мы делаем в домашних условиях. Возьмем вязальную проволоку. Здесь есть такая рисочка, углубление. По этому углублению сейчас обожмем. При помощи пассатиж затянем. Ну и чтобы это все дело точно уже держалось, возьмем на другую сторону и также сейчас закрутим. Ну, чтобы уже наверняка, сейчас буду использовать синюю изоленту, ну, чтобы, как все знают, было все по ГОСТу. А то, что если сейчас черную возьму, скажете, не по ГОСТу, не пойдет. В этом месте замотаем, чтобы не пораниться, ни в коем случае. Также замотаем снизу, чтобы также не пораниться, не дай бог. Ну и также на стыке замотаем на всякий случай, чтобы не пропустило, не дай бог, воздух. Конечно, выглядит немножко кустарненько, но самое главное что? Чтобы это все работало. Теперь берем от бутылки пробку и желательно максимально по центру сделать отверстие. Буду делать таким вот сверлом. Ну почти по центру. Также нам понадобится сосок от автомобиля. Вставляем его в центр и при помощи пассатижек просто вытаскиваем. Опа, он становится очень плотно. Теперь накручиваем на нашу адскую бутылку. И идем, сначала попробуем накачаем ее воздухом. Идем к компрессору. Как всегда использую компрессор. Компрессор у меня от компании Inforce, очень мощный аппарат. Выставил я на 4 бара. Не барреля, а бара, а то оговорился, и мне все это заметили. И начинаем накачивать нашу бутылку. Ну, 3,5, больше боюсь. То есть, как видим, держит. Теперь берем растворитель, в моем случае это 646. Стоит он 75 рублей. Заливаем в бутылку. Ну, в пол флакончика залил. Хватит. Накручиваем нашу супер-пупер крышку. И накачиваем его
до 3 бар. Вот я 3,5 накачал. Я думаю, этого будет достаточно. Идем пробовать. Берем теперь пистолет и накручиваем его на свое родное место. Что мы видим? О! Пена уже начала подсыхать. Нифига себе, тут пена еще. Слушайте, я в растворитель залил, не пены. Ну вот, наконец, пошла жидкость. То есть штука-то прям рабочая. Одеваем родную штучку от баллончика, да, которая идет вместе в комплекте. И можно также промыть. То есть давление прям такое, достаточно хорошее получается. Все отлично работает, берем на вооружение. Друзья, у нас с вами получилась вот такая вот на 100% рабочая штука. Без синей изоленты, конечно, вообще бы не работал до 100%. Вот. Но у нее функционал не только можно использовать как с растворителем. Я также думаю, что можно залить масло и будет использовать, можно использовать как масленку. Идея получилась на 100% с нулевой себестоимостью, потому что только на растворитель, да, мы потратили 75 рублей, и то это дешевле, чем любой из очистителей. Вам, если понравилось, обязательно по лайку, напишите ваше мнение, прокомментируйте, что думаете по этому поводу. Вам я желаю всем крепкого здоровья, всем добра и удачи. До новых встреч, пока-пока.